several guys today in the Rotterdam city and we will get in record store and distribution. Hello Marco. Hello. Tell please, how about vinyl sales on this year? How they are going? Yeah. Yeah, it depends on which music, which style. Drum and bass. Drum and bass. Drum and bass is having a hard time. Good stuff always sells. Always. Always. You know the big titles like Viper, you mean, big labels. They have it always works. In the past it was working better, but these days it's still okay. When you go to a lower level, it's very difficult. Okay, so if you can sell many plates, you can have a big name. No, the other way around. If you are a big name, you can sell many plates. If you are a smaller name, then it's very difficult. And we try to, we do a lot to make the smaller artists try to help them, but it's getting more and more difficult. In drum and bass. In other genres, it's getting, it was very bad, but it's getting better. How new labels can cooperate with you? I mean, with People Vision Distribution. Anybody can cooperate with us. Anybody? If we think that we are not necessarily sells, of course, at the end of the day, it has to sell. But if we think the music deserves, and this is, of course, our personal. If you hear this music is good for you, then we think you cooperate and sell this music. Yeah. And it doesn't mean it always works, but at least we have to have some faith, or we have to believe the artist is very dedicated, or there has to be some story to tell about the music, because there's a lot of people who come with vinyl plans that are totally not possible to sell, and then we just have to say no, because it's hard work to sell a few records. And how many labels cooperatives work with your company? 500? 500. It's a lot. All styles you mean? Not drum and bass? It's not all vinyl. We do vinyl and digital. And so there's maybe a few hundred digitals and there's a few hundred vinyl. Yeah, a lot. A lot. Yeah. Okay. Big thank you. All right. Nice to meet you here, man. Cool. Thank you. Всем привет! И мы сейчас в Роттердаме и добрались до владельца бас-блога Олега Куроптева, он же Олег Пиксель. И хотели бы спросить у него несколько слов о его проекте и новом проекте DNB Media, который он сейчас запускает, и чем он будет полезен для музыкантов, как новых, так и достаточно уже известных. Также там будут регистрироваться и драм-н-бейс лейблы, и промо-группы. В общем, вся тусовка, которая связана с драм-н-бейсом. Здорово, Олег, расскажи, пожалуйста, нам про первый свой проект «Бас-блог». Чем он выделяется из общей массы, скажем так, сайтов и ресурсов о драм-н-бейсе? И какая твоя посещаемость, да, чем ты завлекаешь людей? Ну, в целом, как бы. В целом, в общем, я начал этот проект больше 6 лет назад. Сначала это был просто блог, да, то есть я решил, почему я слушаю drum and bass, я хочу делиться. Как бы, чем отличие главное между всеми сайтами, которые делают подобные вещи, и моим сайтом? Естественно, во-первых, это узкая тематика, да? Только drum and bass. Это, во-первых, самое главное, да? Во-вторых, это отношение, внимание к людям. То есть, у меня существует такое правило, что с каждым человеком, с которым я работаю, да, с новым или со старым, я люблю общаться вживую. Ну, то есть, будь то вживую, будь то онлайн, но люблю коммуницировать, да, а не как человек зашел, например, зарегистрировался, заложил свою музыку, миксы, все это залил. То есть ты со всеми людьми, которые регистрируются, которые заливают свои миксы, ты со всеми общаешься, поддерживаешь контакт. Да. Это довольно сложно и трудоемко, и в ближайшем будущем я собираюсь привлечь людей к сотрудничеству. Это немаловажный аргумент для удержания аудитории у себя на сайте. Да. То есть, и в свою очередь я получаю довольно мощный фидбэк. Это выражается в репостах, в Фейсбуке, в ретвитах, ВКонтакте, везде. Соответственно, срабатывает сарафанное радио, люди начинают приходить уже по рекомендациям друзей. Отлично. А чем отличается твой проект новый DNB Media от бас-блога? Будут ли они как-то совмещены вместе? Естественно. В конце, то есть сейчас DNB Media это просто как бы отдельная небольшая веточка от бас-блога, в которую я начал собирать и планирую расширить ее, внедрить какие-то новые функции. Сейчас это просто как бы каталог логотипов, да? То есть, ну это будет намного
более мощный инструмент. Потому что сейчас, когда я соберу базу, я сделаю этот сайт на следующем этапе. Он будет уже не просто как каталог логотипов, да, а люди смогут пользоваться для различных нужд. Например, дизайнеры смогут получать inspiration, да, то есть как логотипчики. Это такая своеобразная социальная сеть для Groundbase. Минимально, да. То есть дизайнеры, логотипы, да, inspiration. Продюсеры, владельцы лейблов получают бесплатный промоушен. Вот. Ты же говорил, что ты еще будешь делать про-аккаунты для людей, которые хотят чуть-чуть расширить. То есть сейчас, как выйдет новый базблог, то есть примерно к концу 2015 я планирую запустить новую версию. Что новая версия, причем все обучать это. Я перенесу все миксы, которые есть сейчас на текущем базблоге за многие годы, что накопились. Добавлю раздел DNB Media и добавлю раздел DNB Сцена. Это каталог всех Drum & Bass чувачков, но только на Твиттере. То есть это тоже такой небольшой практик. То есть в будущем басблог будет не сайтом с миксами, как есть сейчас, а он будет содержать в себе огромное количество небольших проектов, связанных с этой музыкой и различными путями, помогающие, так сказать, максимально сжатые сроки и стать известным, да, стать услышанным. То есть это, в принципе, и смысл твоего этого Drum & Bass Media, для того, чтобы людей чуть-чуть показать. Да, показать. И причем смысл, я всегда привожу простой пример, да. Если какой-нибудь популярный продюсер, да, или популярный рекордс, там, я не знаю, например, Noisia, да, там, или Hospital Records, они, допустим, регистрируются на любом сайте, какой бы то ни был, они набирают популярность меньше, чем за неделю, меньше, чем за день, потому что они уже известны. Мой сайт направлен в первую очередь непосредственно на тех людей, которые талантливые, которые пытаются как-то себя вот преподнести в интернете. Но не особо еще показали, да, они на себя. Конечно. Просто если ты зарегистрируешься на SoundCloud, на MixCloud, ВКонтакте, я не знаю где, как бы ты ни напрягался, тебе нужно вложить очень большое количество денег. Аудитория очень широкая. Да, да. Мой сайт позволяет сделать это сейчас пока бесплатно, в будущем за небольшие деньги. Как у SoundCloud можно будет какие-то фишечки докупать, да? Намного больше фишечек, ребята. Я думаю не только как SoundCloud, я думаю, исходя из моих предыдущих 6 лет общения тесного с Drum & Bass сценой, я стараюсь выстроить инструмент для очень удобной работы, формирования и коммуникации там продюсеров с лейблами. Абсолютно. Это можно назвать более таким, как сказать, домашним проектом, ориентированным вот, на Drum & Bass сцену. То есть я не пытаюсь охватить все, да. Я пытаюсь общаться потихонечку с людьми, с каждым человеком. Ты работаешь там, только где ты знаешь, вот в этой своей сфере, да, грубо говоря. Да. Здорово. В общем, вот будет ссылочка на сайт Басблога, заходите, подписывайтесь, оставляйте свои миксы. Спасибо, Олежек, за приглашение в гости, за прекрасную неделю. Всем пока. We meet up, we grow, and we years. I wish you a good day. Do it.